Ну и зафиналим нашу сегодняшнюю программу традиционным опросом. В честь того, что сегодня пятница, а завтра уже выходной, Оксана Стяжкина попросила кировчан спеть на камеру то, что прямо сейчас играет у них в голове. Итак, немного экстрасенсорики от гражданки Стяжкиной. Какая песня засела в вашей голове? День Победы, как он был от нас далек, как в огне потухшем таял уголек. Там, где клен шумит над речной волной, говорили мы о любви с тобой. Эй, Гульбадан, яром сан, джаном сан, Гульбадан. Какой перевод? Про любовь, про девушку. Красивая девушка остановила меня и допрашивает. Типа того. Зима, холода, одинокие дома, моря, города, все как будто из-за льда. Только ты мой дом весну принес, только ты открыл мне счастье слез. Куда идем с пятачком? Большой-большой секрет. И не расскажем мы о нем, да-да, вернее, нет-нет. Сегодня пьяным буду вновь скрывать глаза, тратить деньги на любовь и чудеса. Это все правда, я тебе зуб даю, буду там. Выведи на чистую воду, как обряд воду, правду не вымесил. Только в бак ты без примеси вывезешь детектор лжи. По дороге летним днем. По дороге летним днем. На-на-на-на-на-на. Шли, вернешься под дождем. На-на-на-на-на-на. Ослик, суслик, паука. На-на-на-на-на. И мокренькая кисонька, кисонька, кисонька. Популярное видео на ютубе, давно баян. Да, это, да, очень старое видео. Заедает, вы будете об этом помнить и просить пощады. Когда я смотрю на небо, я взлетаю. Ах, это свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала. Ну вот песню слышал, там ми-ми-ми-ми-ми-ми-ми-ми-ми, оля ми-ми.